Всем привет! Вы на канале Катя Бум, и я решила снимать вот так. То есть без лица. Видео с лицом, конечно, будут, но не часто. Возможно, их вообще не будет. Сегодня у нас будет бумажная распаковка бумажных сюрпризов. У меня есть для вас новиночка, которую я делала вчера вечером, но я пока что видео не снимала, потому что я была в школе. Ну, я снимала, конечно, распаковку пластырей. Вот новая такая коллекция, которую я делала вчера вечером. А эта коллекция называется «Холодильник». Вот так я оформила пакетики. Их тут 4. Это вот такая вот новиночка. Мы сегодня... Так вот. И вот так. Мы сегодня заканчиваем коллекцию дизайн-карт, поэтому берем сразу же его. Так, из коллекции Хэллоуин давайте возьмем с яблочком. А из нашей новиночки холодильничек давайте возьмем... Даже сама не знаю, какой взять. Они все очень красивые, и все они мне очень нравятся. Давайте возьмем вот этот пакет. Ну, давайте открывать. У всех есть открывашка. Давайте начнем с дизайна карт, чтобы уж ее закончить. Открывашка здесь есть, и ее можно легко открыть. Это последний пакет, и мне очень нравилась эта коллекция дизайн карт. Это была самая лучшая коллекция из всех моих коллекций, которые я когда-либо делала. Тут попалась вот такая вот карта с принтом облака. Вот наш каталог. Открываем на коллекции дизайн карт. И она под номером, ну, конечно же, последний, под номером 3. Вот, и клеим. Ну, и давайте мы с вами приклеим вот эту карту с принтом облака. Я клею на обычный скотч, но вы можете клеить на двухсторонний. Кто тоже делает коллекции, большой-большой вам респект. И я не до конца ее заклеила, поэтому заклеиваем до конца, чтобы карта никуда не убегала. Блин, правда, не очень уверена. Ну, теперь я вам могу показать полностью эту коллекцию. Нам попалась вот такая карта, поливка пончика, вот такая карта. Правда, я ее задом наперед приклеила. Ну, ничего страшного. Вот такая карта с сердечками. Вот такая карта с персиками. И вот такая наша сегодняшняя с облачками. Дальше коллекция Хэллоуин. Нам уже попадалась конфетка и вот такой паучок. Так, берем мимишный пакетик. Ладно, неважно. Открываем его. Так, и здесь нам попался... Я пока еще не до конца вижу. Какой-то глаз. Что? Я так удивлена. Нам попался глаз под номером 3. Вот сюда. Сейчас я его приклею. Вот. И теперь можно это приклеивать. Вот так. И еще снизу, чтобы глазик наш никуда не убегал. Вот так вот получилось. И следующая коллекция у нас холодильник. Ребята, я только сейчас поняла, что я забыла оформить коллекцию холодильник в каталоге. И сейчас я этим займусь. Открываем наши маркеры. Вот они, мои дорогие. И сейчас я ими буду красить. Первое, что мы берем светло-серенький. Вот примерно вот такой. И раскрашиваем вот так вот квадрат. Просто я сейчас понимаю, как я могла допустить такую большую ошибку, что забыла оформить в каталоге. Я пока что оформила вот так. Это квадрат серенький. Теперь мы берем какой-нибудь фиолетовенький цвет. На мой выбор я возьму 73-й. И еще какой-нибудь возьму зеленый, либо розовый. Ну, в общем, я пока что оформила вот так страничку. Такие полочки, а здесь будет название.
И пишем название. В моем случае я буду писать черным цветом. Беру 120 и пишу название холодильник. Я написала название вот такой вот холодильник. И сейчас как-нибудь еще украшу вот здесь. И потом расставлю номерки. Вот так я раскрасила и расставила номерки. Сейчас мы будем открывать из коллекции холодильник. Это наша новиночка. Открываем. Что-то все не гладко пошло, но да ладно. Пусть будет так. И открываем, и нам попался бананы. Мы их приклеим под номером 5. Сейчас я их вот так вот обрежу, потому что это я так сделала специально. Потому что было неохота до конца вырезать. Ну и я это вот как раз сейчас и займусь. Это недолго. Прям при вас закончила вырезать эти бананы. И приклеиваем их на номер 5. Вот скотч как раз остался для бананов. И приклеиваем на номер 5. Как раз самая последняя наклеечка попалась. Ну, такая у нас новинка была. И мы открыли с вами 3 пакетика. Вот и мусор. Ну и всем пока-пока.